Всем хорошие дорогие друзья! С вами и перед видео я хочу сказать вам, мы видели черный экран, и вы, наверное, вначале ничего не поняли. А я вам скажу, что происходит. Это история моей жизни, моего канала. Так что сделайте погромче. Сделайте себе теплого чаю с печеньками. Ну, садитесь, слушайте. И, пер... И кстати, перед тем, как я начну рассказывать свою историю, вы, наверное, не понимаете, почему это попало в видео. Ну ладно, начнем. Кривобокий рисовщик. меня перенесли. это не знаю. Меня зовут мое настоящее имя. Я Егор Дурсин. На данный момент мне 8 лет с половиной. Как все начиналось? Первое, первое, я захотел с... создать свой канал на Ютубе на ютубе еще когда мне было пять лет я я смотрел обзорщиков таких как Фрост, Ивангай, Брайан и многие другие. Снейк, Парниша и многие другие. Я увлекался нарисовать. У меня получалось не очень все такое. Но потом я понял, то, что я, я должен добиться своей цели. И мне неудобно. Я попросил своего старшего брата, чтобы он помог мне на этот канал. Он долго мучился, так что первый день у нас ничего не получилось. Не получилось этот канал. Вот не получилось. Второй день. Он пришел, и, и нам осталось сделать только одно. Добавить видео. Первое видео не было. Оно с крахом удалилось. Потому что я сделал его 16 минут. Ого... И оно с крахом провалилось. Второе провалилось. И третье. Потом я сделал видео, которое будто бы второе. Можете вспомнить, у нас нет первого видео. И вот это второе. На самом деле, это третье видео. Четвертое. Четвертое. Чет... Четвертое видео. Так что вот. Вам нужно проверять котик. Вот. Вот. Потом у меня пошли видео и канал я создал еще 7 лет. По После первого видео была такая задержка. я начал снимать только в 8 лет. И вот. Потом я создал группу ВКонтакте. Она все еще есть, но там долго не будет ничего нового. Группа ВКонтакте называется Юкап. Там нет ничего связанного с Ютубом. Я с моим каналом на ютубе И скоро будет ну не скоро еще да. так только могу сказать вот <laughs> По... Еще я хотел снять одно видео про то, про то, как мы ездим на на лыжах, но у меня она с крахом провалилась, потому что я, я сделал вот. Но с крахом провалилась, потому что мой фотоаппарат, который был на начале моей камеры, USB погрыз мой код. И я не смог, так что я такого себя лишил. И вас, наверное недолгое видео ну что еще рассказывать я не знаю ну вот и все дорогие друзья история моего канала маленькая не история может быть. вот можете поставить лайки всем удачи всем пока